Сироп от кашля, да, мужик, так много людей пьют это. Каждый. Мы потеряем это поколение, если правительство не предпримет ничего. Это заставляет нас чувствовать хорошо. Самый дешевый способ убийцы за 5 баксов. Полиция пришла за нами, но у них ничего на нас не было. Если они приходят, мы даем им 2 бутылочки, они сваливают. Кодеиновая эпидемия в Зимбабве. Улицы Хараре заполнены коричневыми бутылочками от сиропа, знак эпидемии зависимости, которая распространилась по всей стране, особенно на молодое поколение. В 2016 году я начал пить Бранклир. За день я мог выпить по 4 бутылки, в общем 400 миллилитров. Я не был собой, я был кем-то еще. Сироп от кашля, выпускаемый брендом Бранклир, содержит кодеин. Как опиат он используется как обезболивающее. Он относительно безопасен в малых дозах, но вызывает большую зависимость. Бранклир также содержит алкоголь, и когда вы выпиваете много, это делает вас одновременно убитыми и бухими. В больших количествах он может вызывать респираторные проблемы, опасно понижать давление и наносить непоправимый вред мозгу, сердцу и печени. Я делал это из-за друзей. Они такие типа, если не будешь делать это, мы не будем играть с тобой. Когда ты начинаешь это, впоследствии думаешь, что это лучший путь по жизни. Моя мать вдова, и она не ходит на работу. Иногда мы находим немного работы, получаем немного денег и затариваемся хавкой. Это мой дом. Я живу тут с 5 детьми. Я мать 5. Мы с сыном, к сожалению, не могли поддерживать это, он был в интернате. Мой сын тихоня, и мы реально не замечали изменений до последнего года. Ты приходишь домой, он на диване держит миску в руках, ты разговариваешь с ним, а он не вдупляет. Это то, что Бранклир делает. Это начало всплывать, когда он начал таскать вещи и продавать их. Может, чтобы взять Бранклир или что еще он там принимал. Он стащил много вещей, мой ноутбук, телефон, даже еду. Он не знал предела. Однажды он сбежал от дома, он оставался на улице, принимал свои наркотики. Экономика в руинах, 90% населения без работы. Семьи замучены бедностью, зависимостями. Возвращаясь в 80-й год, Зимбабве процветал, но бывший диктатор Роберт Мугабе втоптал страну в землю. Его выгнали в ноябре 17-го, июня 18-го страна впервые за 4 десятилетия провела демократические выборы. Но люди до сих пор ощущают последствия 37-летнего правления Мугабе. Мы приехали в трущобу Муфакоси, обедневшую область на окраине столицы. Тут мы встретим Фейтона, он работает музыкальным продюсером. Добро пожаловать в Муфаси, это мое гетто. Когда он был маленьким, он жил на улицах и был зависим от Бранклира. Сегодня он пытается помочь своим корешам, кто застрял в замкнутом круге кодеиновой зависимости. Это мои гетто-пиздюки, они не работают. Вы можете увидеть здесь то, что они принимают, Бранклир. 4 года назад правительство объявило продажу Бранклира вне закона, но нелегальные поставки сиропа, особенно с Южной Африки, продолжаются. Легко раздобыть себе бутылочку. Даже у пиздюка спросишь, что в этой банке, он или она скажет Бранклир. Каждый продает в каждом магазине, здесь много народу продают эти штучки. Фейтон позвал нас на локальный рынок показать, как сироп от кашля продают и употребляют на улице. Ради этих парней, они не хотят палиться снаружи, мы зайдем и подождем, пока кто-нибудь выйдет, и вы можете снимать. Вскоре мы окружены молодыми чуваками, пьющими Бранклир. Мы делаем это так каждый день. Чуваки уже убитые. Когда ты пьешь сироп каждый день, это заставляет твои зубы гнить и выпадать. Поэтому, чтобы защитить свои зубы, они заливают жидкость себе прямо в глотки.
Сколько должно пройти перед тем, как ты почувствуешь что-нибудь? Примерно 20 минут. Это на полдня, потом тебе нужна новая порция. Основная причина, заставляющая нас употреблять, это безработица. Тебе просто нечего делать, ты не стрессуешь, не волнуешься о большинстве вещей. Я сижу дома уже 2 года. Это заставляет чувствовать нас лучше. Ты не думаешь так много, когда принимаешь это. Каждый день я выпиваю по бутылке, потом я чувствую себя упоротым и не думаю ни о чем. За день мы продаем от 100 до 250 баксов, профит 100 баксов с одной коробки. У нас есть покупатели из Северной Африки, мы контактируем друг с другом, мы отправляем им деньги, они привозят наркотики на автобусе. Adcock & Graham, южноафриканская компания, производящая бренд Клер, сообщила нам, что обеспокоена предполагаемым злоупотреблением их сиропа от кашля с кадеином. И до того времени, как продукт не зарегистрирован в Зимбабве, его экспорт нелегален. Они осознают, что контрабанда лекарств через границу обычное явление, и сказали, что ведут внутренние процессы, чтобы отследить подозрительные заказы. Мы пытаемся понять, что поможет молодым зависимым, поэтому мы прибыли в центр Хараре, чтобы встретиться с Хилтоном Нямукапа. Он работает в одном из рехабов в Зимбабве, активно помогающим торчкам. Есть несколько причин, по которым молодые употребляют наркоту, и одна из них это безделие. Кто-то не может поступить в колледж и находит такой способ справиться со стрессом вперемешку с ленью. Тяжело посчитать точное количество зимбабвийцев, кто подсел на бронклир и другую наркоту. Правительством не проводилось никаких официальных исследований, чтобы количественно оценить масштаб проблемы. Поэтому несколько независимых групп по интересам провели свои оценки. И даже если результаты отличаются, одна вещь остается точной. Количество молодых людей, употребляющих наркотики на улице, тревожно высоко. Из последних источников мы можем сказать, что больше 50% молодых людей в Зимбабве на наркоте. И если ты попал на крючок, тебе тяжело помочь, потому что специальные реабилитации в Зимбабве частные и недоступны для большинства юзеров. Хилтон рассказал нам, как правительство справляется с этим. Если ты нарк, ты криминальный элемент, и тебя необходимо отправить в тюрьму. Наша организация хочет сказать, что необходимо создать легальные системы по типу реабилитации или лечебниц. Мы хотим расспросить людей про отсутствие госуправления в клиниках, поэтому мы приехали в Министерство здравоохранения. Лечение для наркозависимых доступно только в психиатрических клиниках. Удерживают их в больницах, давая им диазепам, чтобы быть уверенным, что они не принимают наркоты. Со временем они забывают о пристрастии. Хилтон Нямукапа не думает, что тюремное наказание и психиатрическая помощь работают. НГО призывает правительство открыть реабилитационные клиники, где люди получат правильную целенаправленную помощь. Проблема заключается в том, чтобы поместить этих людей в психиатрические институты. Такой вид, как детоксикация, не до конца помогает. Сегодня ты очистился, а завтра снова хочешь наркоты. Такая помощь неправильна. Нам нужна правильная помощь и постепенное лечение, пока человек не выздоровеет. Зимбабве претендует на консервативность, и они не хотят открыто говорить о этих вещах. Смотря вперед, мы имеем поколение, которое потеряем. Поколение, которое не будет развиваться. И зимбабвийцы сами не будут развиваться. И искать решение этой наркопроблемы, сбивающей с толку нашу нацию. Мой путь вперед заключался в том, чтобы слить всех моих плохих друзей, закрыться в спальне. Когда я начал подходить серьезно к музыке, у меня не стало времени на наркотики. Это заставляло потерять интерес к наркоте. И я надеюсь, что в будущем это будет вдохновлением для молодых. Кузи Вакваши нашел цель, создавая музыку, и в том, чтобы выбраться. Но тысячи молодых зимбабвийцев до сих пор в когтях зависимости.
Чтобы вылечить корень злоупотребления сиропом, отсутствие возможностей у молодых в стране, должны произойти реальные политические изменения, которые проложат будущие перспективы. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ху-ху. I am the Rust, young Tippy winner, yeah, young nigga from Zim, Poppy USA, ja, yeah, 5 years from the line, I be counting that dish, yeah.